И снова всем здравствуйте! Сегодня у нас i40 с отчетливо слышным стуком, звоном, бряком из-под капота. Пробег у нас 170 тысяч. Стучит хорошо, стучит громко, стучит качественно. Так, ну что, сейчас будем мы разбирать автомобиль, полностью дефектовать его, промерять, шейки распредвалов смотреть, коленвал смотреть, насос смотреть, цепь смотреть и так далее. То есть полную диагностику, полную ревизию делать, составлять список запчастей, список работ, отправлять клиенту на согласование и будем приступать к восстановлению данного двигателя. Ну, в принципе все, нечего больше говорить, давайте займемся работой. Ребят, навесное все поснимали, к навесному вопросов нет. Ремень целый, помпа не шумит, обгонная муфта здесь стоит на генераторе тоже рабочая, шланчики все целые, нигде ничего не порвалось. В принципе, все понятно. Мотор внутри такого цвета, не очень приятного, но передняя крышка снималась, то есть как это определяем? Вот этот вот болт, он должен сидеть на клею, и он всегда выворачивается тяжело. Здесь все это было уже отвернуто, и видно, что герметик не заводской, то есть не такой дубовый, он еще мягонький. За такие пробеги, по идее, они высыхают в ноль. И самое главное, цепь, скорее всего, мененная. Да не скорее всего, она мененная, потому что практически не вытянута, натяжитель стоит на месте, как будто бы только поставили. Вот эти вот места обычно у них темнеют махом. А здесь нет, все светленькая, цепь менялась, но менялось это не, скажем так, давненько, но точно скрывалось. Поэтому сейчас смотрим, в каком состоянии башмаки, менялись ли они. Естественно, натяжитель будет новый стоять, тандем мотора. Цепь не трогаем. Такие вот дела. Сейчас убираем ГРМ, распредвалы и достаем ГБЦ, смотрим на цилиндры. ГБЦ снято. Так, ну в данном случае у нас больше всего задран 4-й цилиндр. Задрано довольно-таки хорошо, но росточка должна выйти. Так, остальные в приличном состоянии. Только начало драть. Ну, в принципе, все понятно. Давайте будем отворачивать. У нас 3 болта осталось. Бублик у нас отвернутый. Все хорошо. 3 болта. Достаем блок, разбираем, смотрим на коленвал, смотрим на коренные вкладыши, шатунные, все понятно тут. Будем менять, естественно же, их ставить нормальные. Продолжаем работу и демонтируем блок. Ребят, мотор полностью разобрали. Так, и что мы имеем? Мы имеем то, что мотор... Номер-то хоть есть, нет? Номер есть. Тут тоже какие-то обозначения. Тут тоже, в принципе, все есть. Мотор 99,9%, то, что контрактный стоит. И не от этой машины, как мы поняли, первые вкладыши стоят красные. Так, ехали дальше. Самое главное различие, это, конечно же, постели цельные идут. На i40 я ни разу такого не видел. То есть машина видно, что на до рестайлинг, не самых свежих годов, у них должны быть прорези в постели идут, а здесь нет, она цельная идет, и это говорит о том, что говорит о том, что мотор от более свежей машины. Мы еще когда разбирали, вроде как смотрю, блин, и крышка-то и заводской герметик, и при этом сильно мягкий, как, ну, такое ощущение, что начали снимать полуподдон, то же самое, но видно, что не снималось, но герметик мягкий, не высохший вообще, что на поддоне, что на полуподдоне. Вот такие вот дела. По ВИН-коду посмотрели, вкладыши стоят обычные, не красные. Здесь стоят красные. Поверхности посмотрели, вообще 0 прогибов. Прям полностью идеально ровный блок во всех плоскостях. За 170 тысяч, ну, тоже слабо верится. По цилиндрам 1, 2, 3, 4. Больше всего у нас пострадал со стороны впуска. Вот такие вот дела. Поэтому закупорили подачу масла с обоих сторон. Фрезеровку делать не будем. Коленвал весь в размере. Коренные тоже
Ну, шатунные придется подменять, потому что грязи маленько их подъела. Видно, да, и верхний и нижний вкладыш маленько пошоркало грязью. Теперь сами поршня, ну, среднее состояние, скажем так, не сильно загаженные, но и не чистые, далеко не чистые. Где у нас четвертый-то? Вот он у нас четвертый, который такой звук издавал. Как правило, когда мотор, поршень стучит, кольца на нем чистейшие. Видать, от вибрации, от всего этот весь нагар отпадает. И вот именно, который стучит, они постоянно чистые. Которые не стучат, они уже загаженные. Ну, не до конца, но уже так подгажены слегонца. Первый был, то у нас третий. Вот так это дело все выглядит у нас. Сейчас насос разберем, посмотрим. Чувствую, там тоже не сильно чисто, потому что вкладыши, и видно, что грязью шаркануло. Головку рассухарим, посмотрим, что с ней. Ну, как бы по цепи тоже по вин-коду сейчас посмотрим, какая стоит, должна стоять и какая сейчас стоит. Та, не та стоит. Ну, как бы тоже вопросик имеется к ней. В принципе, мне понятно, это был, то есть, скорее всего, мотор заснул. Вот еще один момент. Вот это вот видно, да? На первых сериях она мотора, вот этот прорезь, она идет до конца, а здесь она, хопа, ну, свежий мотор. Мотор стоит от какой-то свежей машины. Для меня понятно, что в какое-то время двигатель расстучал, поменяли просто на контрактный и поездили, продали, не знаю, как это быть. У клиента уточним, конечно же, что за история. Может, он знает, что здесь происходило. Ну, как-то так. Сейчас вставляем список работ, запчастей, отправляем клиенту на согласование и будем приступать к ремонту. И снова всем здравствуйте. Пришло время собирать у нас АИ-40. Ребят, совсем забыл, когда разбирал автомобиль, клиент же мне писал, ну, подзабыл много машин по поводу истории с блоком, почему так все выходит. Да, действительно, мотор разбирался, и блок менялся в 2017 году по гарантии. Только блок под замену подвергся у официальных дилеров. Вот поэтому и постели литые идут, поэтому видно, что, ну, как бы разбиралось все это дело, вкладыши уже стоят. Вот такие вот. То есть на новом блоке он проехал в районе 100 тысяч километров, ребят. В данном случае расточили. Стоят форсунки для смазки стенок цилиндров. По поводу вкладышей, кто-то говорит, что вкладыши красные, фигня полная. Ребят, ну вот вам пример того, как они хорошо, в принципе, держат даже грязь. Да, она здесь летала, возможно, при сборке, возможно, то, что когда застучала, стружка это начала летать по масляной системе, по их, вот именно, что не протерла, вот поцарапала грязью, но сами по себе они, в принципе, живы. Ну, будем менять, ставить нормальные уже, не съеденные грязью. Насос под замену выкидываем, потому как там тоже грязь хорошо довольно-таки полетала. Поршня у нас Автовелт, кольца МПР. По поршням у нас 4,5 соток зазор, в кольцах 2,5-3 зазор. Сейчас будем все это дело обязательно промерять перед установкой. Ну, также зажимать вкладыши и смотреть, чтобы зазоры были все в норме. Вот такие вот дела. Теперь все сошлось по поводу блока, почему он такой. На недорестайлинговой машине рестайлинговый блок стоит. Ну, вот как-то так. Информацию теперь я вам всю сказал. Клиент купил уже за стучащим мотором, проехал 2-3 тысячи километров. Поэтому, когда именно он застучал, сколько на нем проехали, неизвестно, ребят. Тут, к сожалению, информации никакой нет. Что за масло, там тоже никакой информации нет. И не могу вам сказать, что заливалось. Вот так вот, такие вот дела. Давайте будем приступать к сборке блока и установке его на автомобиль. Ребят, блок у нас собран. Все готово к установке. Крутится все одной рукой. Первый, четвертый вверх. Выводим поршни разные, поэтому были подписаны. Каждый стоит в своем месте. Направление. Все четенько. По поводу блоков этих, ребят, конечно же, лучше расточка, особенно на наши моторы. Блок пористый. Перегильзовка это, конечно, крайний случай и нежелательно. Лучше, конечно же, это расточка, лучше всего будет. Поэтому не доводите автомобиль до критического стука, когда задиры прям очень сильно глубокие, 0,5 не выходит. Это нежелательно делать. Застучало, запишитесь на ремонт, сделайте, неважно где. Там, кому как удобнее, да, я не говорю, что надо именно к нам ехать, а в принципе. Начал простукивать мотор данный, записывайте, сделайте, чтобы не усугублять ситуацию. Ну и, в принципе, просматривайте все запчасти, которые используете перед установкой, потому что брака, Китая и так далее очень много. Естественно, все это долго ходить не будет. Такие вот дела. По кольцам зазоры не пришлось подгонять, все хорошо. Сальник новый, прокладочка, вот это вот колечко новое стоит.
Все на своих местах, нигде ничего не вылазит, не выпадывает. Замечательно. Сейчас снимаем гуся, ставим пластину для автомата и будем монтировать все это дело на автомобиль. В данном случае клиент попросил еще поменять свечи и масло в автомате. Тоже все это у нас подготовлено уже лежит, что масло, что свечи оригинал. В данном моторе свечи стоят иридиевые, нежелательно ставить обычные катушки. Долго не проживут, начнут вылетать. Это, естественно, тоже дополнительные затраты. Продолжаем работу. Блок у нас установлен на автомобиль, все подготовлено к монтажу ГБЦ, поверхность полностью, старая прокладка убрана, обезжирена, все хорошо. Трубку прокинули, крепление выпуска стоит, сзади больше ничего приворачивать не нужно. Предварительно здесь все это дело продули, промыли пневмопистолетом, керхером, еще раз говорю, мыть не стоит. Купили пневмопистолет, и им в принципе нормально. Но все-таки с правую сторону, где компьютер, где вся проводка лежит, не трогаем, не дай бог, чтобы где-нибудь что-нибудь не залило и не замкнуло. Потом эти ошибки нам не нужны. Здесь, в принципе, никакой проводки нет, кроме сигнализации, в данном случае сигнала. Все, остальное все на правой стороне лежит. Это накрыли и хорошо здесь аккуратненько помыли. Как-то так. Головка. Сальники, судя по всему, тоже менялись, были мягкие, когда меняли блок на автомобиле. Старые свечи вывернули, обязательно все это дело выкинули, раковины не сильно глубокие были, все притиркой убралось, поэтому полный капремонт ГБЦ не потребовался. Свечи выкинули, новые наживулили, заворачивать не стали, потому как будем давление масла прокачивать, их придется в любом случае выворачивать, а пока просто поставили на место, чтобы, не дай бог, что-нибудь туда не упало, свечной колодец, ну, естественно, в цилиндр. Такие вот дела. Здесь также все это дело обезжирено. Болты модуловской смазкой промазаны, обезжирим обычным растворителем. Герметик по краям, вот эти вот слабые места, в принципе, на всех корейцах, особенно задняя часть, видите, где головочный болт и какой длинный аппендикс, постоянно вот это место сопливить начинает. Ну, сейчас здесь побольше мажем герметиком, и промеж слоев ГБЦ прокладку тоже промазываем герметиком. Она двухслойная идет, железная, промеж вот этих вот слоев, вот они, там тоже герметиком мажем. Ну, в принципе, все, давайте будем протягивать ГБЦ, пока протяжка занимаемся. Шланги, патрубки, стартер. Стартер клиент тоже попросил сразу же в ремонт, он залипал. То есть машина запускалась, а он, бензин не отскакивал назад и трещал. Поэтому отдали, работаем, в принципе, давно уже. Тюменская генераторная компания, делают хорошо, недорого. Поменяли бендикс, щетки, прочистили, помыли его, собрали что-то 5700, по-моему, да, 5700 за него отдали. Вот такие вот дела. Давайте будем приступать к монтажу ГБЦ. Ребят, головка протянута, распредвалы стоят у нас, стартер поставили, шланги прокинули, ну, в принципе, все это дело. Далее, начали собирать ГРМ, как вы помните, то есть натяжитель, на первый взгляд, не вышел практически. Казалось, что цепь вообще не вытянута, все с ней хорошо, но после того, как мы собрали, привернули натяжитель, еще не щелкнули его, я просто вижу наглядно, что как бы далековато находится сам башмак от самого натяжителя. Странно, думаю. Взял старый натяжитель, оказывается, что почему он не до конца был выщелкнут, вот видно след, его закусило внутри, и он не выходил, я его пассатижами выдернул, то есть получается цепь болталась внутри, возможно она тоже какой-то звуки издавала, лязгание, так как натяжитель до конца не выходил, я его кое-как выдернул пассатижами, видно вот это вот место, оно тут прямо ступенька, все это дело, ну, естественно, это все дело поглядели, естественно, поняли, что цепь вытянута. Все эти моменты у нас в наличии есть. Поставили новую цепь оригинальную, новые башмаки оригинальные. Клеймо имеется, видно, да? Обязательно процедура, посматривайте клеймо, чтобы оно присутствовало. Ну, в итоге получилось так, что поставили новый комплект ГРМ. И изначально не досмотрели, но в любом случае, говорю, при сборке все эти моменты выявляются, все эти запчасти есть, наличие никакая это не проблема. Вот просто факт то, что натяжитель был заклинивший. В принципе, все понятно, насос у нас новый, оригинальный, колечки в нем стоят, сальник в нем стоит. Вот эти вот колечки в комплекте, в ремкомплекте не идут, их всегда отдельно нужно заказывать, если насос не меняете. В принципе, все. Давайте сейчас будем приступать к установке передней, клапанной крышки и навесного. Час-полтора автомобиль будем запускать. Работаем. Мотор полностью собран, все готово к первому запуску. Антифриз прокачали, масло давления прокачали, будем аппаратом менять еще в коробке масла. Антифриз изначально заливается в верхний патрубок, потом уже остатки в радиатор, дабы избежать воздушной пробки.
Дроссель помыли, был очень сильно грязный. Расширительный бачок тоже как могли внутри промыли. Отложения были, залили больше уровня, прокачает, а наш мотор уйдет. Так, далее свечи поставили новые оригинал. В принципе все, никаких больше нюансов нет, все как у всех. Ничего нового не появилось. Ремонт вышел с заменой масла в автомате, наверное, 1130, что-то в этих пределах. Точно уже не помню, но клиент, естественно, всю сумму знает. По поводу всех запчастей, то, что в моторе меняется, не меняется, еще раз смотрите внимательно, что вам нужно менять и что вы ставите. И перед тем, как вкладыши ставить, промеряйте зазоры. Перед тем, как там насос ставить, смотрите, чтобы он был оригинальный, не Китай, не подделка и так далее. Цепи, там, клеймо просматривайте. И все такие моменты прокладки, особенно головки блока и сальники, тоже все вот эти вот моменты, которые я показывал, просматривайте. Самое, конечно, трудно это определить прокладку клапанной крышки, а подделка от оригинала. Это прям эпопея полная. Чаще всего вот именно поддельно попадают клапанные крышки прокладки. Приходится их менять. А в принципе остальное уже более-менее научились распознавать. Далее, обкатка мотора 3000, не более 3000 оборотов. Масло меняйте раз в 7000, не запускайте все это дело, чтобы масляные кольца и в принципе кольца и поршневая группа жила как можно дольше. Потому как видите сами, какой там нагарище, я бы сказал. Никакие усиленные кольца там вам не помогут. Это все дело в любом случае, если будете затягивать заменой, зарастет. То же самое, бензин заливайте на брендовых заправках. Никакие там на 2-3 рубля дешевле бензина заливать не надо. Они также закоксовывают кольца, и к чему это приводит? К расходу масла, естественно же. Вот такие вот дела, делишки. Давайте будем запускать и слушать, как он у нас заработает. Макс, иди смотри. Масло коробочное, чтобы оно не побежало. Вот этот вот шланг, который идет к радиатору. Чтобы не брызнул. Так, сейчас секунду. Раз. Два. Если что, говори. Так. Давление есть, аккумулятор есть. Готов? Пискает? Так, ладно, сейчас поменяем хомут и запустим еще раз. Ребят, хомут поменяли, все нормально. Сейчас будем прогревать автомобиль и менять масло. Заодно, естественно, это все дело прогреется. Посмотрим, поднимем, чтобы нигде ничего не бежало. Антифриз нигде не капал. И так далее. Все прокладочки, все сальники проверим. Пробег по одометру 170 тысяч у нас. Работает ровно, работает тихо, без всяких ошибок. Давайте послушаем снаружи. В принципе, будем заканчивать. Опа! Так, тут что у нас? Масло темненькое. В принципе, что? Мотор работает тихо, мотор работает ровно. Это самое главное. На этом, я думаю, заканчиваем серию. До новых встреч. До свидания.